Всем привет, приехали на объект. Здесь у нас переделки, то есть изначально был выполнен монтаж другой бригадой, и мы приехали переделывать, потому что, мягко говоря, качество не устраивало заказчика. Вот, здесь мы полностью снимали все профили и покупали новые материалы и делали все заново. Косячки это не наши, это та бригада, которая работала, она оставила вот такие моменты после себя. Вот, здесь у нас по потолкам все хорошо, никаких моментов нет, уголочки все остренькие. Световая линия в прихожей, теневое примыкание по всему периметру, трек обычный накладной. Чтобы не было таких моментов, надо более бдительно относиться к выбору монтажной бригады.